Сегодня мы отправляем груз помимо продукта, продуктов, это первую танковую бригаду будет отправлен генератор, вещи теплые, в артиллерии будут также берцы, бушлаты, штаны теплые зимние мы отправляем. 13-й батальон тоже отправляется и вещи, продукты, все самое необходимое. Мы постоянно поддерживаем с ними связь и по их просьбам мы покупаем все, что то, чего не хватает у нас наличия, то, что собирают жители города Чернигова. Поэтому ну, вот, докупается все и отправляется. Я хочу поблагодарить жителей Чернигова за их помощь. Потому что без их помощи мы бы не смогли помогать солдатам. Я хочу также поблагодарить команду Центра поддержки армии. Это люди, действительно, которые с утра до вечера занимаются, проникаются проблемами и семей, и солдат. К нам много обращаются уже по просьбам к юристам, к психологам, поэтому и волонтерам, и работникам центра, и жителям Черни. Хочу сказать огромнейшее спасибо.